Сейчас будем делать средство от кашля и простуды. Нам понадобится корица, куркума, перец молотый и мед. Все сейчас это будем смешивать. Все тщательно, все тщательно перемешиваем. Все тщательно перемешиваем. И меду добавить еще что-то. Меда немножко добавь еще. Ой, все это смешиваем. Корицу, куркуму и перец. И получается такая смесь от простуды и кашля. Нужно будет ее принимать по 1-2 чайной ложечки. Можно и по чайной. Все. Такая получилась она шоколадного цвета. И вот мед. Можно любой мед.